Всем здорово, народ, с вами BlackMarket, и сегодня у нас 22 февраля. Я вам хочу показать интересненький сайт, где вы можете играть в карточные игры, Храб и Свара. Вот так он выглядит. Ссылочка для регистрации в описании, простая рега, вбивайте email, логин и пароль. Здесь есть бонус за регистрацию от 100 до 500 рублей для игры в Храб или Свару. Еженедельный джекпот проходит также. Этот проект работает с 2013 года и все время стабильно выплачивает. Люди играют, зарабатывают, множество у них преимуществ. Так, контакты есть после связи с админом, также Skype. Сегодня я покажу, как здесь играть. Вы нажимаете начать играть, вбиваете свой email и выбираете, во что хотите играть, например, в Храб. Окей. У вас перебрасывается на такой сайт, где вы должны зарегаться. Я здесь зарегался уже, давайте войдем в аккаунт. Все, я перешел в свой профиль, здесь представлена вся информация. Здесь должны подтвердить ваш email, телефон, можно изменить пароль. Также пройти верификацию. Заходим в верификацию аккаунта. То есть это все серьезно здесь. Вы присылаете фото с паспортом и вас верифицируют, если вы хотите. Так что проект топовый. Еще, народ, игра стала доступна на телефонах и планшетов. То есть есть Google Play и App Store. Можете скачать и начать играть уже с телефона. Видим, что разыгран очередной джекпот от 15.02. Можно посмотреть список победителей. Еще у этого проекта есть своя группа ВКонтакте. Давайте я вам покажу ее. В ней вы можете посмотреть все новости проекта. Различные здесь конкурсы, акции проводятся и написать им в техподдержку. Так, народ, здесь еще есть игра Poker Draw. Здесь вы можете посмотреть правила этих игр. Все очень удобненько сделано. Теперь, народ, давайте пополним свой баланс. И я покажу, как здесь играть и зарабатывать. Нажимаем пополнить. Минимальная сумма платежа 100 рублей. Вбиваем. Так, пополнить. Перебрасываем на страницу оплаты. Здесь мы выбираем удобную для вас платежную систему. Можно Киви, Яндекс, карты, Advocash, мобильные телефоны, SteamPay, даже криптовалюта есть. Я выберу Payer. Так, вбиваем свой email. Переходим к оплате. Оплачиваем. Подтверждаем это все. Перебрасываем на Payer кошелек. Мы выбираем рубли. Окей. Подтвердить. Все, мой заказ успешно оплачен, и теперь переходим обратно на сайт. Все, народ, видим, что у меня есть 100 рублей на балансе. Еще я вам хочу показать, что есть здесь реферальная программа. Заходим, пригласить друга. Она стреляет 5%. Здесь ваша ссылка для привлечения людей. Так что вы можете приглашать сюда друзей и зарабатывать еще больше. Здесь есть кнопочка «Снять деньги». Давайте посмотрим ее. Так, минимальная сумма для вывода на электронные кошельки 500 рублей. Здесь вбиваете сумму и куда будете вводить кошелек, номер его. Так, средства выплачиваются в рабочие дни, суббота, воскресенье, выходной. Срок вывода средств на электронные кошельки до 72 часов. Так, а теперь, народ, я хочу показать, как здесь играть. Заходим играть в Храб. Идет загрузка. Видим, что у меня есть 100 рублей. Здесь есть такие столы, они разные, вы можете посмотреть. Вот видим, что люди играют. Разное количество здесь. Есть быстрый вход, обучение, турниры. Здесь выбираем ставку. 1, 4, 8, 20, 40, 60, 100, либо 500. Так, тип стола. 5, либо 4 человека. Вот, например, 4. Банк 8 рублей, ставка 4. Давайте сыграем. Заходим на стол. Здесь, получается, есть такой игровой чат. Опции игры. Это нам тоже надо убрать. И давайте сыграем. Идет раздача. Так, будешь храпеть. Храпящий должен взять 2 взятки. Да, давайте возьмем. Вот видим, что игроки ходят здесь. Он пасанул. Так, поможет. Окей. Выберите карты для замены. Карты заменяются новыми из колоды. Давайте заменим. Поменять. Так, видим, что он ходит. Давайте включим сюда помогать в опции игры. Видите, что он поменял тоже карты. Так, мой ход. Выберите карту. Мазь хода или козырную карту. Окей. Ходить.
Козырка получается у нас 9. Червы, значит. Мой ход. Мать хода или козырную карту. У меня нету. Вот так. Сейчас у нас банк 16 рублей. Ага. Ага. Так, мой ход. Так. Ходим. Отлично. Угу. Так, туз. Ходим. Отлично. Плюс 4 рубля. Ага. Банк 16. Вот получается банк 32 рубля. То есть немного я подслил. И вот так можете играть. Если вы профи здесь, то можете поднять деньжат. Давайте сыграем свару. Заходим. Тоже идет загрузка. Идет соединение с сервером, обучение, быстрый ход, так, здесь ставка. Давайте глянем столы. Так, ага, никого здесь нет пока что, не смогу сыграть. Получается, народ, если вы любитель карточных игр, как Храп и Свара, то вам прямиком на этот сайт, он давно работает, стабильно платит. Еще, народ, хотел вам показать джекпот, условия розыгрыша. Розыгрыш происходит раз в неделю, в ночь четверга по пятницу. Сумма джекпота делится между победителями. Победители выбираются автоматически в зависимости от их игровой активности. Список победителей будет публиковаться в новостях каждую пятницу. Победитель получает уведомление о выигрыше через СМС. Так что, народ, такой интересненький сайт. Вот видим, что ежедневный джекпот 3203 рубля. Так что ссылочка для регистрации в описании. Регистрируйтесь, пополняйте, играйте и зарабатывайте со мной. Всем удачи и всем профита!